Проверяем функцию самовосстановления полотна ворот в воротах скоростных ProFD 100. Сейчас мы сымитируем, не сымитируем, а выбьем полотно ворот и покажем, как это происходит в жизни. Выбил ворота, вы видите, что нижняя часть полотна полностью болтается. Теперь полотно должно подняться кверху, попасть в эти направляющие, заправиться и обратно вернуться самостоятельно уже в нормальном заправленном виде. Включаем. Все нормально. Как вы видите, теперь полотно заправлено нигде не болтается, все работает нормально.